детство, молодость, все кончилось. Остался Новый год. То стращает, то юродствует новоявленный январь. И пока еще безмолвствует твой настенный календарь. Здравствуйте, я вчера наблюдал, как вы поете. А вот скажите, ваша песня была про Митяева, где там у него проблемы семейные. Это его песня или вы сочинили про него? Это мой текст. У меня есть цикл, посвященный Олегу Митяеву. Он состоит из трех пародий. Вот это мой текст во всех трех. Хорошая песня, понравилась. Вещах. Да, вещах. И это уже нынешнее сочинение. А к Тетрису я написал в 2000-м. А Митяев об этом знает? Ну, это к нему по слухам, да. Вот. Молва гласит, что он даже исполняет актрису на да, даже так. Своих. Но он говорит чьи-то слова? Вот не знаю. Для меня это только на уровне разговоров. Спасибо большое. Да. В краю пустив струю в летящие снежинки, и руки в варежки сую, не застегнувшие реки. Разок штанину утюгом отослан на парашу, месить дырявым сапогом дерьма густую кашу. Потом в наряде службу нес сплошные наказания и нескончаемый понос и топ переедания. А нынче дедушка бухой с сержантом точат лясы и труя тряпочкой тупой болото рвотной массы. Да, вонь в казарме первый сорт, но мне уже не ново. Я засыпаю под аккорд оркестра духового, а папа-мама, вся родня и все, с кем детство, дружба, смешат до коликов меня, как жизнь солдат. День города. Дофья, Ольга Дмитриевна. Раздухарись, честной народ, в канун дня города. Законнее за целый год не сыщешь повода. Мои года проходят, пусть часами тикая, ведь на века святая Русь и Пермь великая. Искристым веером салют над мирной камою. Спасибо, Боже, за судьбу, за эту самую. И в конце все равно, в каком году, в каких краях, в какую пору, к стене великой припаду или подгонившему забору. Мне наплевать, по ветру прах или приличная могила. Мне б только женщина в чудесах, чтоб